Как добавить к охранно-пожарной сигнализации «Страж Премиум» дополнительные датчики? Процесс добавления дополнительного оборудования, брелков, датчиков движения, магнитоконтактных датчиков или противопожарных датчиков у сигнализации «Страж Премиум» несложный. Для того, чтобы добавить датчик, значит, нужно зайти в режим настроек, ввести пароль, нажать кнопку «Ок». Нажать кнопку обучения, ввести номер зоны, а по умолчанию у нас первая зона это гиркон, вторая зона это датчик движения. Для следующего датчика выбираем третью зону 0,3 и нажимаем кнопку ОК. Срабатываем датчиком. В это время кнопка обучения гаснет. Это значит в том, что датчик корректно прописался в сигнализацию. Теперь нам нужно будет проверить, как он туда у нас прописался. Ставим сигнализацию под охрану. Охрана включена. Форсируем Охрана включена. режим и производим сработку датчика. Датчик прописался в сигнализацию корректно. Охрана отключена. Точно так же прописываются все остальные датчики противопожарные, брелки и кнопки SOS.